Всем привет, с вами Настя. Хочу рассказать, как сделать ворот для куклы. Для этого нам понадобится зуба чистка. Кусочек э, ну, ткани в виде треугольника. Вот такой вот. Молодец. И клей. Э, так. Вам нужно здесь зубочистка. Откроемся, вот, да, и откидываем его. Так, э, вот, ладно, он сейчас будет примерно так. Так, берем... Кстати, нужно выглядеть вот такой вот треугольничек. Берем треугольник. Вот это из глузденька примеряет, чтобы выглядеть ваш шланок для куклы. Так, вот. Берем вашу лакомство и клеим. Берем вашу палочку. И а, вот, что мы видим на персонале всех. Так. Берем уже зубочистку, склеим. И уложим на ваш творог. И если вот тут остался кончик, он должен у вас остаться. Немного сворачиваем. Вот. Держи, чтобы он приклеился. сейчас берем на ночь, а другая Я просто такой, такая ткань, такая не яркая, вот. Вот, у вас должен быть вот такой флажочек. А если у вас кукла, у которой не двигаются ни руки, ни ноги, ну, руки не двигаются, ну вот, кисти не двигаются, вы можете взять, подождите. Вы можете взять, к примеру, пластилинчик. Вот. У меня пластилин, ничего не видно. Ну, вот Теперь Пластилин. Маленький кусочек. Вот. Э, клеим внизу в самом на ножок, Ой, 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 ой. Падает, падает. Машек, подниму другую кукле. Вот. Ууу, как крулит! Принчо там у нас? Не бойся, я не разбираюсь. не тем более. Ну вот. Так мы сделали с вами флажок для куклы. Спасибо, что посмотрели это видео. Ставьте лайк. И до скорой встречи. До завтра еще увидимся. Пока-пока. Всем пока.